Ну, Киев Блэкаут точно не ожидает. Максимум там могут выбивать, как левый берег там выбили, ну, там, максимум там, не знаю, по-моему, там суток даже не было, все-таки нашли возможности. Левый берег включили на прошлой неделе. Mm -hmm. да. Мама в Одессе тоже была сутки без света, практически. Ну, там 22 часа где-то вообще. Mm -hmm. Но это все будет восстанавливаться. А вот в суммах самый опасный момент, что там. Может быть такая сложная ситуация, что прям восстанавливать именно суммы может быть даже больше, чем сутки. Вот. Поэтому сейчас враг будет наносить удары именно по Сумской области. Мы, конечно, будем в ответку бить по Курской, по Белгородской. И там тоже могут быть блокауты. Да, ну и самое главное, что значит, в ближайшее время будет делаться очень важная встреча. Это отдельно другая передача угу. у нас будет. Да, С вами, да, где будет готовиться блэкаут в Московской области, дорогие угу. В ответку за все. Ну вот действительно в Сумской очень сложная ситуация. И враг хочет действительно, чтобы обесточить все регионы северо-востока страны и чтобы избежали люди из сумской области, из харьковской области эвакуировались, мы слышим их пропаганду, убирает э, э, Соловьев, убирайтесь из Харькова, да, и мы там придем сами все ваши квартиры завоюем, да, то есть бесплатно там. Mm -hmm. Вот поэтому вот такая действительно существует опасность именно для Сум в ближайшее время. Да. Сумы, так же как и Черниговская область, вот там опасность больших длительных блэкаутов. Вот в Чернигове вот самые неблагоприятные дни, вот прям в ближайшее время, может быть, вот, я думаю, они дальше будут пить по центру Украины, это может быть Минийская и Черкасская область. Тоже, опять же, недалеко от Луцка и Сиробинская область, вот там они могут тоже пробовать. Но в целом, наверное, мы обсудили самые страшные города. Ну и дальше будут терзать, как говорят, помните, там Лили Путин говорил, терзают нас эти самые всякие печенеги и полосы. Вот печенеги и полосы, это Российская Федерация, будут и дальше терзать, значит, Харьков, чуть ли не покладая усилий каждый день, да. А, причем самый опасный момент, вот может быть присоединение Меркурия и Марса, это 17-18 октября, да, это пятница-суббота, будьте очень внимательны, харьковчане. И очень такая сложная ситуация может быть также 20-21, да, там еще и черная луна под, подключится в жестком квадрате к водолею, под которой находится ваш знак зодиака, вы слабожанщина, а самый слабо свободный знак зодиака именно этот да. А поэтому вот, будьте внимательны именно в это время, там могут быть и всякие другие города в Харьковской области, рядом с Харьковом тоже в это время может быть очень такая опасная ситуация. Но а, на этой неделе они захотят полностью обесточить Харьков, именно на Харьков будет назначен блэкаут, чтобы полностью там был блекаут и чтобы невозможность была восстановить электросвязь, поскольку вот Черная Луна еще соединяется с Меркурием, а Меркурий это провода, это электричество, а Черная Луна это символ блэкаута. Вот поэтому они на этой неделе хотят просто вывести значит, полностью из электричества и сделать невозможным и интернет в том числе, да, именно в Харькове. Вот самая опасная неделя в ближайшее время для этого города. Да, тут, тут еще и повторная ситуация по Львову будет, быть, может быть. Особенно вот когда будет Луна во Льве в знаке Львова, да, и вот она будет жесткий квадрат к Марсу делать в знаке смерти разрушения в Скорпионе, это у нас 15-16 октября могут опять повториться удары именно по Львову. А то, что касается а, других ситуаций, да, то, а, значит, Полуцку у нас может быть ситуация, но это уже будет куда уже, наверное, 22-23 октября, значит и Тернополь у нас тоже может быть. Вот сейчас на этой неделе может активизироваться ситуация по отношению к Тернополю, да, и там может быть какие-то неожиданные ситуации. Да. Особенно а какие... неблагоприятная, неблагоприятная ситуация у нас четверг-пятница, это 16-17 октября. Ну Роль шахедов, вот, рой этих дронов, вот. uh -huh, uh -huh. они настроены именно на uh -huh. и везде. Они сейчас будут выбивать полностью все, что касается нашей электроэнергии, да, нашей подстанций. Uh -huh. Все сейчас удары будут настроены именно на это. Оставить нас без света, без тепла, но без них. Вы знаете, прям вот что совсем громели Херсон, как раньше, наверное, нет. Такой может быть более-менее островок безопасности. Наверное, для Херсона самый будет опасный момент, когда у нас будет вот такая сложная ситуация к зодиакальному знаку Льву, под которым этот город находится, и там будет жесткая такая квадратура. Это где-то будет аж в конце действительно месяца, это может быть 24-25 октября, там mm -hmm. может быть хуже да. Но я там больше смотрю, вот символ падает на Луну и Меркурий это Луна это символ возраста в астрологии, кто знает, до 7 лет, а Меркурий это подростковый возраст. Поэтому к школы, сады, детсады, вот туда, они вот могут именно пулять. А вот я не вижу, что именно прям по больницам могут по детсаду ударить, по, по школе вот, в ближайшее время, к сожалению. Может это продолжаться терроризм, Рашевский и дальше. Они, как вы понимаете, убили уже столько детей вообще, сколько невозможно даже посчитать. Ну, как оказалось, наводнение гораздо хуже, чем обстрелы. Для Одессы 10 человек погибло, утонуло в Одессе да, mm -hmm. за последнее время. А для Одессы, ну, вы знаете, как-то более смягчительная вот такая ситуация будет им. И на выходных, если что-то и будет прилетать, то, наверное, где-то у нас 15-16 октября. И то, наверное, может по Одесской области. То есть я бы так скажу, что Одессу сильно терроризировать не будет. А там же нам еще прод... сейчас начнут начну продавать электроэнергию на Западной Европе, о чем заявил Зеленский. да, Вот угу. где-то Саумынии на границе могут что-то там в Одесской области пить там вот эти всякие под подстанции, да, поэтому вот в этом uh -huh. отношении могут быть сложные, ситуации, да, поэтому Болград, там вот Рени, вот, будьте внимательны. По отношению к городу Киева неблагоприятно в четверг, в пятницу, 16-17 октября и вплоть до 18 октября. А вот 16-17 и 18 октября наиболее опасный период для Киева, я бы вот так сказал. Uh -huh, uh -huh. Будут бить везде, по всем подстанциям, прям рой дронов может лететь на Киев со всех сторон, да, то есть, ну, их любимое занятие, uh -huh. кошмарить нашу ситуацию. Особенно самый неблагоприятный день, наверное, 17-18 октября, когда Зеленский будет находиться в Соединенных Штатах Америки на встрече uh -huh. с Дональдом Трампом. Будет лететь, особенно они сейчас хотят, чтобы какие-то их фабы, которые могут лететь очень далеко, это очень большие там, тысячные бомбы, а вот, и они это будут использовать. И у нас не очень такая благоприятная ситуация именно для Днепра. Это пятница-суббота, тоже 17-18 октября. А Также не очень благоприятный период у нас и... Понедельник, 20 октября, да, вот поэтому эти дни будьте особенно внимательны, да, и они действительно хотят не как можно, если есть возможность, наносить разящие удары по нему. То есть если по Киеву фабами они не достают, там по Одессе они не достают фабами, то по, по Днепру они будут пытаться именно это делать: большие ужасные, большие авиабомбы, которые будут лететь на город. Ну, слава богу, наверное, по Кировограду это была сложная неделя, следующая будет не такая сложная. Поэтому мне кажется, что чтобы что-то было существенно, наверное, такого уже не будет. Да? Единственное, что может быть сложная ситуация в понедельник у вас. Да, вот тут еще у нас точное соединение Меркурия и Марса. Понедельник это 20 и вторник 22 октября. 20 -е. Понедельника, 21 октября вторник, я уже тут <laughs> заговаривался, uh -huh. но более-менее это уже не будет так, как uh -huh. было раньше.